15 февраля в Харькове состоится благотворительный аукцион, средства от которого будут направлены семьям погибших на востоке Украины, погибших в зоне антитеррористической операции. Об этом мы говорим в программе «Будь в курсе». Вы, можете видеть нас на, телеканале ОТБ, на сайте укурсе.com.ua и на канале YouTube. Телефон студии 057, это код Харькова, 715 2080. Звоните и задавайте вопросы нашим гостям и наши гости сегодня это наталья иванова директор центра современного искусства ермила в центр и мария андреанс исполнительный директор благотворительного фонда мир и порядок здравствуйте рада видеть вас в нашей студии и вот достаточно такое интересное мероприятие во всяком случае благороднейшая цель да сегодня ситуация достаточно напряженная несмотря на то что продолжаются как бы попытки утихомирить восток и во всяком в этом случае нашего северного соседа. Тем не менее, вот, э, по-прежнему люди гибнут, гибнут военные, гибнут мирные жители. И, безусловно, те семьи, которые остаются без кормильцев, да, без сыновей, без отцов. Они нуждаются не только в моральной поддержке, что мы рядом с ними, мы им помогаем, чем можем, но, безусловно, и в материальной, потому что это достаточно ну, серьезная такая проблема для семей. Была открыта, по-моему, во вторник, да, 10 февраля, предаукционная выставка картин, линии милосердия. И вот мне бы хотелось, чтобы вы сегодня подробно рассказали, что это за выставка, да, что это за картины, и как это будет происходить, что это за аукцион. По-моему, ну, Ермила да. в центр впервые проводит этот, да. такой, такого рода мероприятие. Хотя Ермила в центре многие, харьковчане уже знают. Да. Ну, тем... ну да, мы уже работаем не первый год, да, и выставок у нас прошло уже достаточно большое количество различных и персональных проектов и групповых. Но аукцион мы проводим в первый раз. И я вообще очень рада, что этот аукцион благотворительный и с такой, в общем-то, важной миссией был задуман. И действительно, выставку мы открыли во вторник, 10 числа. Что я, хочу, что я могу сказать? Да? Я хочу сказать о том, что художники, которые приняли участие в этом проекте и откликнулись на, наш, так сказать, на нашу инициативу и предоставить свои работы для благотворительного аукциона, это очень скажем так, важные знаковые фигуры в современном искусстве Украины, не только Харькова, безусловно, и, и Украины, и даже я бы, наверное, не побоялась сказать слово это и, и в мире, признанные авторитетные художники. Хотя, конечно, мне очень приятно, и что и молодые художники, которые предоставили свои работы для этого аукциона, они продемонстрировали высокое так сказать, высокое качество работ, предоставленных на выставку. И я думаю, что они тоже, так сказать, обладают определенным аукционным потенциалом, скажем так. Вот. Поэтому выставка... Я хотела бы сказать всем, что если даже у вас нет возможности приобрести эти картины и зарегистрироваться в качестве участника благотворительного аукциона, то да? стоит прийти и посмотреть. Да, угу. Потому что эти картины будут проданы на аукционе, они займут Свое место где-нибудь в музеях, в галереях, может быть, в частных коллекциях и, и так это далее. Собрание, да. Это Мария, быть... ну если для Ермилов Центра аукцион это как бы новшество, да, но насколько я знаю, благотворительный фонд мир и порядок уже проводила аукционы. Да, у нас уже был опыт, первый опыт проведения подобного аукциона у нас состоялся в декабре. Тогда он назывался по-борому, Бог нам помогает. И на тот момент мы реализовали 27 лотов, 26 из которых были произведениями искусства. А в этот раз сколько лотов? 40? 46. 46. 46. А, да. Почти в два а, раза больше. Действительно, очень много художников предлагают свои работы, потому что это то, чем они могут внести свой вклад сейчас в ситуацию в нашей стране. Мы на тот момент собрали порядка 30 миллионов гривен. Мы, честно говоря, не ожидали, что будет так высоко оценена наша работа. То есть, действительно, мы решили, что аукцион вот именно это то, что нужно продолжать, потому что человек художник должен иметь возможность вложить, сделать свой вклад, да, то есть то, чем он может помочь. Люди творческие, люди искусства, они могут помочь своим произведением искусства. Для них это тоже очень важно, чувствовать себя сопричастными к ситуации и помощи стране. Вы знаете, вот я прочитала информацию, что минимальная стоимость лота, по-моему, 5000 гривен. Достаточно такая, ну, немаленькая цена, скажем так, для прысечного громадянина. В благотворительный фонд «Мир и Порядок, ну, не секрет, что он создан, его учредители — это бизнесмены, люди бизнеса, да. И вот, насколько я знаю, вы привлекаете туда Конечно. людей, которые, люди, которые... Вот на сегодня сколько уже людей получили приглашение поучаствовать, вот чтобы понять, на сегодня нас... сколько будет продано. Но ну, сегодня... я так, меркантильно очень на сегодня подхожу. сегодня я могу вам так сказать, так, что мы порядка 40 человек пригласили уже личными приглашениями. Угу. В, то, в то же самое время мы Регистрируем людей, желающих, знающих в аукционе, которые э, хотят принять участие в этом аукционе. После регистрации не получают приглашение, вход будет только по пригласителям, потому что то есть, как бы, мероприятие такое очень сложное. И мы хотим... А при прессе можно будет присутствовать? Пресса, Или... конечно, может присутствовать. Да? Да. Ну, да. ну может, был... кто-то не захочет свидеться, это же такое дело. Нет, я могу сказать, что бизнес Харькова очень высоко патриотично настроен, не все хотят этого показывать, многие обвиняют каких-то людей, которые открыто этого не делают, но на самом деле бизнес Харькова поддерживает. Да? да, есть очень хорошая поддержка. Вот. Такая цена, как вы говорите, минимальная цена лота 5000 гривен, это цена бронежилета. То есть это цена сопоставимы с тем, что нужно для того, чтобы помочь хотя бы одному человеку быть защищенным. Наталья, и к вам, Мария, тоже вопрос. А как будут распределяться эти деньги? Вот этот аукцион, на сколько семей вы рассчитываете? скольки семьям помочь У нас на сегодняшний сейчас день? Уже сколько есть информация о 45 семьях? То есть 46 лотов, 45 семей. Угу. Собственно говоря, изначально планировалось, что каждый лот будет закреплен за определенной семьей. Но ситуации абсолютно разные, и мы не можем взять на себя... Такую роль как, оценивать да, потребности каждой семьи и сопоставлять ее с каким-то какой-то какой стоимостью, которая будет заплачена за предмет искусства. Поэтому есть вероятность того, что будет перераспределение какое-то, но в принципе количество лотов соответствует фактически количеству семей. Наташа, а как вы выбирали картины? Я где-то прочитала информацию, что некоторые художники согласны были предоставить несколько своих работ, но тем да. не менее от каждого по одной. Да, да. Вот, но... Как, Есть художники, как, как решить, как, кстати, если две больше. хороших картины? Да, как Есть. решить, что мы оставим, а что нет? Ну оставим. вот э, почему так получилось, собственно говоря, что у нас не 42 лота, как mm -hmm. изначально, изначально планировалось, а все-таки 46, потому что все-таки некоторым художникам мы не смогли отказаться и взяли и отказать, и взяли две работы, по две работы, поэтому, ну и на самом деле я не могу сказать, что мы взяли там лучшие работы худшие Все художники и за это им большое спасибо они отнеслись к этому таким образом, что все предоставляли очень хорошие работы и выставка получилась замечательная и можно даже уже сейчас там есть у нас книга отзывов и можно прочитать отзывы о выставке и в общем-то поэтому я посетители вам очень нравится да. а жанры этих работ и Разные. вообще вот это только картины нет. или что-то еще нет жанры как раз разные и поэтому я думаю что вот знаете я считаю что все-таки у каждого художника есть свой почитатель свой зритель и точно так же каждому участнику аукциона и потенциальным покупателям кто-то поклонник фотографии кто-то поклонник классической живописи реалистичной кто-то любит абстрактную живопись кто-то с удовольствием разместит в своем офисе наверное какие-то объекты Это которые интересно. арт объекты которые сделаны специально для аукциона и участвуют в аукционной выставке, поэтому все жанры разные, все художники разные, и поэтому я думаю, что каждый участник аукциона найдет то, что ему Любители, больше, живого, больше, есть понравится, из чего выбирать, да? Да. Мария, вот прошлый аукцион вел Филипп Дикань, да, это называется листнатор, да, если не помех не изменяет такое красивое очень слово, а теперь ну, теперь он точно так же согласился сотрудничать с нами. <свят> Большое <свят> ему спасибо, потому что прошлый опыт сотрудничества был для нас очень приятным, и в этот раз он, не задумываясь, согласился точно так же <свят> с нами посотрудничать. <свят> То есть, давайте, у нас уже, к сожалению, время наше подходит к концу. Работы выставлены, 46 работ, да? Аукцион стартует завтра, 13 февраля, в 17, 17. В 17 часов. Но выставка картина на еще действует до 16, до 16 часов, часов. Да, можно да, посмотреть, и, да, вот, да, как мне нужно. То есть желающие поучаствовать в аукционе еще сегодня да, и завтра, наверное, могут зарегистрироваться. Да, да? да и это, и это все очень доступная информация. И я еще раз хочу подчеркнуть, что средства от этого аукциона пойдут семьям погибших, потому что это сегодня очень важно. И буквально последний вопрос, что с безопасностью. Сегодня ситуация в Харькове достаточно... Напряженно, можно ли чувствовать себя в Ермилов центре? Ну, мы позаботились вопросом безопасности, То есть наши гости будут чувствовать себя комфортно и могут не переживать. То есть смело вперед на благое Конечно. дело. Ну, да. ну что ж, я благодарю вас за участие в программе Наталья Иванова, директор центра современного искусства Ермилов центре, Мария Андреас, исполнительный директор благотворительного фонда «Мир и порядок» были гостями программы «Будь в курсе».